Есть преступления хуже, чем сжигать книги, как, например, не читать их. Рэй Брэдбери, 451 градус по Фаренгейту. Здорово, опаздываешь. Как там Минск? Да нормально, по дороге расскажи. Пойдем. Вот, смотри, может, подкатишь? Димас, ты не меняешься. Да. Леша, познакомься, что считаете? Акунина. Классная книга 19 века. Очень советовал бы тебе не читать. А что я не так сделал? Черт. Понимаешь, ты приехал в Петербург, здесь люди много читают, и девушки любят начитанных парней. Да, и что, почитать, с чего начать? Слушай, сейчас подумаю. Слушай, начни с Есенина. Да, слышал, где он купить, найти. Ну, тут недалеко есть книжный магазин круглосуточный. А, буквально. В принципе, да, в принципе, да. Можно до него дойти. Пойдем? Да, пойдем. Пошли. Вот буквоед. Да, все, да. Пойдем. Так, сейчас подожди, скажи. Да, Лев. Я сейчас подъеду. Все, давай. Слушай, Димас, сегодня, не наверное, кидай. Не получится. Давай как-нибудь созвонимся, увидимся. Ладно. Короче, там можно и купить, и прочитать. Есенин, да? Да, Есенин. Да. Все, давай. Поэтому это значит, если правда жизни не нарушится, рубцевать себя по нежной коже, кроме числа скачивания. Пусть поэтому это значит петь раздольно, что было тебе известней. Петь по-своему, что было тебе известней. Слой поет, ему не больно, у него одна и та же песня. Канарейка с голоса чужого, жалкая, смешная погремушка. Нужно песенное слово петь по-свойски, даже как лягушка. Магомед перехитрил в Коране, запрещая крепкие напитки. Потому поэт не перестанет пить вино, когда идет на пытки. А когда поэт идет к любимой, а любимая с другим лежит на ложе, благо и живительно хранимо, на ее сердце не запустит ножек. Но горя ревнивой отвагой, и слухно свистнуть до дома. Что ж, по себе, котяк, земле, нет, какой-нибудь предок мой был скрипач, наездник и вот приездом. Нет, с тобой ли мой зам, бродячий, а волосы пахнут ветром. Лимон не смуглый, крадет с арбы рукой моей абрикосы. Виновник страсти моей судьбы, курчавый горбоносый. Ветром пахнет, летел между губ шиповник. Плохой товарищ он был, лихой и страстный он был любовник, любитель трубки, луны и бус у всех молодых соседок. Еще мне думается, что трус был мой желтоглазый предок, что душу черту продав, закроешь, он в полночь еще оплатвищу. Еще мне думается, что нож носил
однажды из-за угла он прыгал, как кошка гибкая. И почему-то я поняла, что он не играл на скрипке. Было все ему нипочем, как снег прошлогодний летом. Таким мой предок был скрипачом. Я стал таким поэтом. Я астрономия не скажет мне, какие звезды будут пожары, чуме, пожару, холоду, войне. Не знаю я ни Настю, ни погоду, будет зимой, летом, календарь. Не могу судить по небосходу, какой счастливее будет на себя. Вижу я в твоих глазах людей, неизменным звездам, что правда с красотой прибудет вместе, когда в казуха жизнь прожит твою. А если нет, под гробовой плитой, исчезнет правда. Я бешусь, хоть этот труд и стыд напрасно. И в этой глупости несчастной ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу, не по летам, пора мне быть умней. Но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю, для вас мне грустно, я терплю. И мочи нет, сказать желаю, мой ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг или платье шум, или голос девственный не видно, я вдруг теряю весь свой путь. Вы улыбнетесь мне от радости, вы отвернетесь мне тоска. За день мучений я награда, мне ваша бледная рука. Когда за пяльцами прелестно сидите вниз, склонясь небрежно, глаза их пыли опустя, я в умилении, как дитя. Скажет ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль, когда гуляясь порой в ненастье, вы собираетесь обдать. И ваши слезы в одиночку, и речи в уголку вдвоем, и путешествия я в обочку, и фортепиано вечерком. А Лена, сжайтесь надо мной, не смей требовать любви, ведь может за грехи мои мой ангел, я вас не достоин. Но притворить этот взгляд все может выразить так чудно, ах, обмануть меня не трудно, я сам обманываться. Декабрь, бездомная мама, я хлеб в руке домой несла, и вдруг соседка мне навстречу, меняй на платье, говорит, менять не хочешь, дай по дружбе, десятый день как дочь лежит, и хороню, ей гробик нужен, его за хлеб сколочит, нам отдай, ведь ты сама рожала, и я сказала, не отдам. Отдай, она просила, ведь ты сама ребенка хоронила. Я принесла тогда цветы, чтобы ты украсила мою. Как будто на краю земли, одни в мгле, жестокой схватки. Две женщины, мы рядом шли, две матери, две лимиты. И одержимая она просила долго, горько. Хватило у меня наступить хлеб на гроби, и сил хватило привести ее к себе живым угрюмо. На, съешь кусочек, съешь, прости, я даже вот не жаль. Я тебя отвоюю у всех земель, у всех невест, потому что лес моя земель и могила лес, потому что я на земле стою лишь одной ногой, потому что я тебя отвою, как никто другой. Я тебя отвою у всех других. Той одной. Ты не будешь ничей жених, я ничей женой. И в последнем споре возьму тебя, замолчи! У того, с которым я стоял в ночи. Но пока тебе не скрещено. Проклятие! У тебя остаешься, ты. Два крыла твои нацелены в эфир. Потому что мир, моя колыбель, это могила. Встречи утренним лучам полки ряды свои сомкнули. Устав рассыпались стрелки, катятся ядра, свищут пули, нависли плавные штыки. Сыны любимой победы, сквозь пол дьяков рвутся шведы. За ними конница летит, пехота движется, за ней тяжкой твердости своей, ее стремление крепит. И все более роковое горит, пылает тут и там, но явно счастье боевое. Борьбой отбитой дружин мешает, падают во прах. Ходит розыск, пусть и снится, да и пусть и шлетин два. Пусть и снимы шведы, рай за рай, темнеет славы с нами. И
Бог за брани благодати наш каждый шаг заставлял. Ровно, нету. Что мне тут никогда? Ведь под аркой на коленке наши тени навсегда. Сквозь опущенные веки вижу, вижу, ты со мной. И в руке твоей навеки не раскрытый ты веер мой. От того, что с вами рядом, мы вложили веки чудес. Миг, когда над летним садом месяц розовый воскрес. Мне не надо ожиданий постылого окна, утомительных свиданий, вся любовь полежанка. Ты свободен, я свободна. Завтра лучше, чем вчера. Над Невою темноводной, под улыбку холодной, императора Петра. Говорит Горшок, хотел войти в дом. Но с огромным зонтом и открытым зонтом, чтобы он понял потом не делать им дом. Другое дело с закрытым зонтом. С закрытым зонтом легко войти в дом. Даже можно втроем друг на друге при том. Другое дело, если закрыт сам дом. Не зонт открыт, а дом закрыт. На улице дождь, и вас проверяет дрожь. Надо зонт закрыть, а дом открыть. И войти домой. Если дом не чужой. С закрытым зонтом. Стоять под дождем. Без плаща при том. Да когда гремит гром. Да когда закрыт дом и чужой при том, всем понятно. Очень приятно. Сравнен с Антон, расстался на том, разжимался с трубом, и пошел за трубом. Значит, это кому-нибудь нужно? Значит, кто-то хочет, чтобы они были. Кто-то называет эти плевочки жемчужиной. И, надрываясь в волнах полуденной пыли, врывается к Богу, боится, что опоздал, плачет, целует ему жилистую руку, просит, чтобы обязательно была звезда, клянется, что не перенесет эту беззвездную муку. А потом ходит, тревожный, но спокойный, наружно, и говорит кому-то: «Теперь тебе ничего? Не страшно?» Да? Послушайте, ведь если звезды зажигаются, значит, это кому-нибудь нужно? Значит, это просто необходимо, чтобы каждый вечер над крышами загоралась хотя бы одна звезда.